Всем привет! В общем, что вы видите, это Honda Dio 27. Ну, в общем, мне стало скучно жить, решил я купить такой мопед, он немножко такой подубитый. Тут разбито, пластик немножко. Вот я решил его в черно-оранжевый покрасить. Не знаю зачем. Но купил я его не очень дорого и купил его поломанным. Я тут уже немножко разобрал, а проблема у нас в редукторе. Вот у нас редуктор. Вот, и в чем проблема? Вот вал промежуточный, получается, он сюда ставится, и вот, он просто болтается. То есть тут уже выработка, и я его на нем километров 5 проехал, но очень выл он, этот редуктор, кошмар. И та же самая у нас проблема вот здесь. Вот ставим, и он там просто болтается. Вот эти хорошо стоят, вот, а этот болтается. И тут вся проблема в том, что это все считается картер. И тут ничего не сделать. Буду я, в общем, менять половинку картера. Потому что по-другому никак. Это все цельное. Вот тут ты уже ничего не сделаешь это. Так что сейчас будем разбирать полностью двигатель. Так что погнали. Опа! Вот я снял этот движок уже. Я думал, это будет сложнее. Все, пустота. Сейчас будет его намного удобнее снимать с него все остальное. Так что снимаю дальше. Колодки высыпались. Глушитель. Итак, прошла ровно неделя, и двигатель этот уже полностью собранный. Была замена половинки, вот этой половинки вместе с редуктором.
Я полностью колол двигатель. Заодно поменял попоршневые колечки, сальники, прокладки. Все отмыл от той грязи. Все тут чистенько. И полностью его собрал. Так что сейчас будем вот этот двигатель ставить туда. Так что погнали. Ну, в общем, с последнего кадра прошло где-то около недели. Мы так его не смогли нормально завести, даже уже и делали с шуруповертом, заводили, как только не делали. А вся причина оказалась в том, что мы поставили новые кольца. Они уже, цилиндры выработаны, и кольца большие были, ну, уже плотно не прилегал. Поставил старые кольца, бам, и запустил. Вот. Как видите, уже немного пластика поснимал. Уже начал его зачищать, в следующей серии буду уже начинать красить. Так что подписывайтесь, чтобы увидеть. А сейчас я вам его запущу. Работает, в принципе, неплохо. Я уже ездил на нем, где-то километров 20 проехал. В принципе, ну, более-менее подойдет. Но лучше, конечно, поршню поменять. Ну, посмотрим, как пойдет. Сразу хочу пластик весь покрасить, сделать более-менее. Вот. В следующей серии вы это увидите. Так что подписывайтесь и всем пока.